Добрый день, меня зовут Зубков Вадим, и я являюсь инженером по обустройству каминов и систем каминного отопления. Сегодня мы с вами остановимся на очень актуальном вопросе. Чем же все-таки отличаются открытого и закрытого типа? Для этого я сегодня специально нарисовал краткую схему, в которой будет видно то, что отличие этих систем отопления. Итак, начнем мы с открытой системы отопления. И в данном случае есть каминная топка, которая подключена к системе отопления посредством посредника, так называемого теплообменника. Что мы видим в данном случае? Малый круг циркуляции, то есть, соответственно, топка через теплообменник, вода возвращается посредством насоса опять в топку. Если повышается температура, происходит аварийная ситуация, то идет расширение воды и выход в расширительный бак, где выходит пар и, соответственно, понижается и остывает температура. Чаще всего данный расширительный бак в старом оборудовании, допустим, в старых котлах, выводился до холодное чердачное помещение. В данном случае это есть первый круг движения воды, первичный круг. Но есть и вторичный круг, это уже сама система отопления. В данном случае здесь не показан насос, мы его нарисуем, который двигает второй поток воды. Соответственно, этот поток воды у нас двигается уже к батареям. Соответственно, через теплообменник проходит. Кстати, потоки идут в разные стороны. Соответственно, горячее опускается вниз, холодное поднимается вверх. И таким образом прогревается и работает батарея. Это простая схема. Она несовершенна, она не показывает все все, что есть в данной системе, краны, воздухоотводчики и тому подобное. Но это самая простая схема для системы открытой. Это безопасная схема. То есть, если выключили свет, насосы не работают, топка, затухание пламени происходит в течение 10 минут, топка горит, вода расширяется, поднимается в расширительный бак, там остывает, и никакой беды у нас нету. Теперь рассмотрим вторую схему, закрытую систему отопления на базе каминной топки. Что же у нас имеется? У нас имеется топочка, в которой существует две степени защиты. Условно назовем их две степени защиты. Первая – это группа безопасности, которая состоит из воздухоотводчика, манометра и клапана на 2,5 бара в данном случае. Также само мы видим насос и мы видим батарею. Очень простая схема, очень дешевая схема. Но эта топка отличается от этой топки тем, что здесь толще сталь. Давление больше, толще сталь. Давления нет, 4 мм сталь. Давление есть, 6 мм сталь. Какая есть еще степень защиты для этой топки? В конструкции топки предусмотрено внутри резервуар для воды, которое можно пустить проточно. То есть холодная вода с системы водоснабжения через регулируемый кран, в данном случае он автоматический, в случае перегрева срабатывает кран, открывает и пускает холодную воду, и таким образом понижает температуру. В данном случае сомнительная, скажем так, плюс, потому что в случае, если здесь на насосе нету электричества, то здесь на насосе системы водоснабжения электричества тоже нет. Соответственно, откуда взяться воде? Ее здесь нет.
Я условно говорю, если мы экономим и ставим эту систему отопления, экономим на теплообменнике, экономим на расширительном баке, то мы обязательно должны купить сюда электрогенератор автоматически. Тогда нам это будет безопасно работать и безопасно эксплуатироваться данная модель камин. Можно на некоторое время установить преобразователь 12 на 220 вольт. Это даст возможность тому, чтобы циркуляционный насос продолжал работать, и система отопления, и контроллер для регулировки интенсивности горения тоже работал.